Вы смотрите интервью, студия Аида Хамзина. Здравствуйте. Сегодня мы говорим о проблеме, которая касается каждого. О незаконном обороте наркотиков и вовлечении молодежи в преступную наркосреду. Почему число правонарушений не снижается, как дети становятся курьерами, не осознавая последствий. И главное, что могут сделать взрослые, общество и государство, чтобы остановить этот поток. Разберемся вместе с Куандыком Альжановым, заместителем председателя Комитета по противодействию наркопреступности Министерства внутренних дел Республики Казахстан. Добро пожаловать к нам в студию. Добрый день. Мы не первый раз обращаемся к этой теме в наших интервью, потому что число преступлений становится больше, схемы преступлений изощреннее, не так ли? Добрый день еще раз. Здравствуйте все, кто нас видит, кто слышит. Сегодня проблема борьбы с наркопреступностью в Казахстане действительно остается актуальной. В этой связи Министерство внутренних дел в рамках реализации принципа «закон и порядок» принимает комплекс мер по противодействию этой наркоугрозе. Совместно работаем с уполномоченными органами, с акиматами, вовлекаем в эту работу, конечно, неправительственные организации, вся общественность, средства массовой информации. В результате принятых мер, кратко опишу наркоситуацию по стране. За полгода 2025 года по стране выявлено около 4000 наркоправонарушений, из них свыше 1700 – это наркопреступления, они, которые относятся к категории тяжких, особо тяжких. Что это за тяжкие, особо тяжкие? Это все преступления, которые связаны со сбытом наркотиков, контрабандой, то есть транспортировка, перевозка, с культивированием и пропагандой, рекламой наркотиков. Благодаря принятым мерам, нашим оперативникам, профессиональным действиям, были ликвидированы десятки организованных преступных групп, было возбуждено 21 уголовное дело, то есть выявлена вся схема преступная, начиная от закладчиков, все звенья преступной цепи, заканчивая организаторами наркопреступлений. Вот расскажите о трансформации преступных схем. Какие сегодня используются, те, которые известны полиции и общественности? Сегодня можно с уверенностью сказать, что вся наркопреступность ушла в цифровую среду, в киберпространство. С помощью онлайн-платформ это все, бесконтактным способом, люди уже друг друга не знают. С помощью тех же самых Telegram, онлайн-платформ, мессенджеров. В этой связи у нас есть специальное подразделение в комитете, который занимается борьбой с наркотиком в сети интернет. Мы должны поставить заслон, прежде всего, чтобы она не была доступна широкой общественности, особенно молодежи. Поэтому блокируются все эти наркосайты. В этом году уже более 17 тысяч. Дальше сейчас мы пересмотрели оперативные подходы. Все подозрительные операции, наркобизнес, это все связано с финансированием. То есть мы должны подорвать ее финансовую составляющую, поэтому все, что связано с криптокошельками, перевод через электронные платежные транзакции, поэтому все подозрительные операции сегодня приостанавливаются. На сегодняшний день около 24 тысяч таких подозрительных операций, в том числе и зарубежных, приостановлено, на которых сегодня аккумулировано около 2,5 миллиардов тенге. И как вы понимаете, что это подозрительные операции или это тайное следствие? Нет, это не то, что тайное следствие. То есть здесь совместно с Национальным банком, Агентством по развитию и регулированию финансового рынка выработаны определенные признаки, критерии, под которые подпадает такая подозрительная операция. То есть если какие-то взаиморасчеты идут среди бизнесменов, у него действительно все открыто. А тут на постоянной системной основе перечисляется фиксированная сумма денег, и она постоянно от разных лиц поступает. И там разные критерии есть, по которым сегодня мы думаем, что действительно получает наркодоход от теневого наркобизнеса. Но сегодня очень сложно предупредить различные ухищрения, которыми пользуются наркокурьеры, наркобизнес. И насколько технологии поспевают? И самое, наверное, страшное, что вовлекаются дети в этот процесс. Да, действительно, на сегодняшний день, это, конечно, не скажу, что это цифра такая ужасающая, но на сегодняшний день мы имеем то, что за полгода было задержано
38 несовершеннолетних, из них 7 школьников, действительно вовлекаются они. Сегодня за наркопреступление уголовная ответственность наступает с 16 лет, поэтому в этой части проводится большая работа. Конечно, профилактическая, это можно сказать, что различные акции, лекции, мы от этого, конечно, по традиционные методы мы не отходим, но в то же время впервые вообще в истории казахстанской полиции был создан Совет по профилактике наркоправонарушений. Акцент сейчас большой идет на большую информационно-разъяснительную работу, потому что лучше предупредить, чем завтра за это наказывать. Да? Вот, даже по оценкам мировых ученых, они проводили исследования, каждый, например, доллар, вложенный в профилактику, завтра экономит около $1000, которые завтра надо будет тратить на этого даже осужденного, который там, на лечение, на реабилитацию. Да, это прописная истина, но тем не менее, как можно распознать, что ребенок или подросток может быть причастен к закладкам? Да, действительно, мы сегодня разработали электронные цифровые баннеры, так скажем, как памятка для родителей. Стараемся, везде разослали, прежде всего по общедомовым чатам, КСК, ОСИ, по родительским чатам, школьным чатам. Мы говорим о том, что как распознать. То есть, если у ребенка, если вы ему не давали деньги, у него появляются какие-то, например, дорогие гаджеты, какие-то дорогие телефоны. Ребенок начинает раньше уходить, позже приходить. У него в поведении действительно уже намечается какая-то агрессия, либо пассивность. Он стал скрытным. Например, если он раньше сидел за столом и спокойно мог при вас разговаривать, а тут он уходит и начинает как бы камуфлировать свои разговоры, это действительно, это уже первые сигналы, что нужно посмотреть за этим ребенком. В личных вещах, если у него есть какие-то там фольга, пипетки, там различные там зиплок-пакеты, то есть то, что приспособления, при которых осуществляются эти закладки бесконтактным способом. Поэтому очень много мы вот эти все моменты, вопросы, на что обращать внимание, мы это все доводим до родителей и говорим, не надо это скрывать, потому что наркозависимость – это признанная проблема, и нужно вовремя обращаться к специалистам. У нас есть наркологи, психологи, есть вопросы, курсы психокоррекции и так далее. То есть очень много вопросов, которые нужно заранее об этом говорить. И хотелось бы, конечно, еще раз сказать про наркотесты. Сегодня не в каждой аптеке, но в большинстве сегодня аптек у нас продаются наркотесты. Стоимость, в принципе, она не такая очень дорогая, где-то от 3000 до 5000. Можно с помощью этого наркотеста выявить у вашего ребенка, употребляет он либо сегодня наркотики. Это, как, по примеру, как тест на беременность. Буквально в течение минуты путем взятия биологического материала, то есть мочи, можно посмотреть, там разные виды есть, 6 видов есть, на 12, на 24, и в зависимости от этого формируется цена на этот наркотест. При этом ребенок, зная, что его дома могут проверить, употреблял ли он наркотики, конечно, это будет определенный пороговый страх. Поэтому это тоже одна из форм профилактики, которую сегодня мы тоже говорим родителям. Сегодня школьники, многие хотят работать, и особенно на летних каникулах. И самая доступная опция – это работать курьером. Но есть опасения того, что могут подложить какие-то запрещенные вещества или вот стать как раз-таки тем самым распространителем. Много таких случаев? И что делать? Ну, на как сегодня, обезопасить себя? Да, на сегодня в случаев о том, что доставщик той же самой пиццы стал у нас наркокурьером, у нас, я, по крайней мере, у нас это такого не зарегистрировано. Почему? Ну, по крайней мере, опасения у родителей Потому есть. что здесь идет продавец-покупатель. Между ними посредник, который видит его в лицо, он платит деньги. Это, ну, здесь как бы очень большие риски. Я думаю, до этого не доходит. Легче, конечно, бесконтактным способом, в скрытых местах, где-то в слепых зонах раскладывают, где нет у нас, например, видеокамера, где-то обзор у нее поменьше, в темное время суток. Поэтому тот, который дорожит своим бизнесом, например, да, едой доставляет, пиццу, там, да, разные суши, ну, много чего, они этим не будут, конечно, рисковать своим бизнесом. Поэтому у нас сегодня таких случаев нету. Перед буквально преддверии летних каникул мы охватили все школы,
сам лично, все руководство ходили, да, объясняли детям, что берегите себя. Говорили, доводили о том, что за каждой рекламой скрывается схема вовлечения в наркосреду. Потому что там за погоней легких, быстрых денег действительно есть такие моменты, когда они вовлекаются. Поэтому мы предупредили, видеоролики по этому поводу у нас очень много, рассылали, поэтому сейчас молодежь, она... Если все-таки есть подозрения у родителей, куда им обратиться, чтобы это было анонимно, чтобы это было безопасно? Ну, в первую очередь, конечно, надо... У нас есть врачи-наркологи, это специалисты, психологи. Не нужно эту тему зарывать. Конечно, всегда же говорят, не выносите там ссор из избы, но это та тема, которая, чем раньше мы включимся в этот процесс, тем быстрее можно спасти. Потому что психологическая зависимость, чем дольше он принимает эти наркотики, тем риск больше возрастает, что он в конце закончит плохо. Это закончится либо тюрьмой, либо суицидом, либо где-то на путь. Ну вот что вы планируете в ближайшее время в плане профилактических работы, может, какие-то новые реформы, какие-то кампании, партнерские инициативы? У нас очень много инициатив. Сейчас, вы сами знаете, на национальном Курултае, 4-м заседании, глава государства поручил разработать комплексный план по борьбе с наркоманией, наркобизнесом. Сейчас этот план практически сформирован. Мы на своде. Все государственные органы, правоохранительные органы, специальные государственные органы в нем участвуют. Там есть вопросы анализа, вопросы профилактики, лечения, реабилитации, повышения эффективности новым вызовам, угрозам, вопросы международного сотрудничества с профильными организациями. Очень-очень много моментов, в том числе и по материально-техническому обеспечению наших всех, вплоть до наших границ, по перекрытию каналов поставки прекурсоров, из которых изготавливается синтетика, оснащение современным аппаратно-программными комплексами по борьбе в сети интернет. Здесь вопросы также и использования новых форм, как искусственный интеллект, дроны с газоанализаторами. То есть очень много вопросов, которые мы сейчас должны до конца года этого пройти. Процедуры установлены, после этого будет утверждено постановление правительства, он предполагается на 3-летний период, поэтому все предложения, мы уже не раз со всеми встречались, брали и от гражданского общества, все госорганы приняли активное участие, сейчас мы практически уже на стадии согласования. Давайте еще раз для молодежи. Каким образом их могут вовлечь в оборот наркотиков? Вот какие способы, на что им обратить внимание, на что не поддаваться, на что не вестись? Во-первых, хотелось бы обратиться к молодежи, это вот мы и по телевизору, везде, во всех социальных сетях выступаем. Во-первых, это все идет призыв, пропаганда, реклама через социальные сети, посредством сети интернет. Они, преступники, вовлекают молодежь поиске быстрых, легких денег. Ну вот как скрыто это звучит? Скрыто, что вот сейчас в течение недели вы, к примеру, заработаете 200 тысяч тенге. Как бы вот так. Он проходит по ссылке, проваливается там на их сайт, и там уже конкретно уже все расписано. Вот берете наркотики, раскладываете, за каждой закладкой вы получаете 2000 тенге, да, так скажем. И сколько он закладок разложил, сфотографирует, отправляет куратору, и за это он путем электронной криптокошельки получает за это деньги. Но за этим 2000 тенге стоит 10 лет лишения свободы. Поэтому мы им говорим, да, во-первых, это правовая неграмотность, во-вторых, наверное, очень есть психологические факторы, есть социальные факторы, очень много факторов, которые подталкивают эту молодежь, поэтому мы говорим, занимайтесь спортом, занимайтесь, совершенствуйтесь, развивайтесь в другом направлении. Поэтому молодежь, в принципе, она сейчас у нас умная, понимает эти вещи, но нужно им чаще говорить. Это нужно вести работу системно, непрерывно. Кроме социальных сетей, где еще?
В основном это социальные сети, но это очень редко, если как раньше было, если сбыт, то он должен был попасть в то место, где его продают по чьей-то рекомендации, да, там кому попало. На школу а сейчас, да, это агрессивная реклама, путем таргетинговая реклама. Сейчас вся молодежь у нас в соцсетях, поэтому основной способ это все в сети интернет. Спасибо за интервью. О наркоугрозе, которая нависает над казахстанским обществом, особенно над молодежью, мы говорили с Куандыком Альжановым, заместителем председателя Комитета по противодействию наркопреступности Министерства внутренних дел. На этом наша программа подошла к концу. Я прощаюсь с вами. До следующих встреч в эфире.